ваш? Да. Вау. Что, хочешь прокатиться? Да. Садись. Ты умеешь? Езжай. Не, я не смогу. Как не можешь? Давай. Что, не учили на велике, что ли, кататься? Ну тут же есть педали. Вот, поворачивай. Вот ключ, вот сюда, поворачивай. Чуть-чуть. Давай, давай, смелей. Во. Нажимай на кнопку. А, я не умею. Нажимай. Что, на кнопку не умеешь нажимать? Пускай. Во. Видишь, уже завел. Все, езжай. Чуть-чуть. Проходите отсюда. Он весит больше, чем я на нем. Ну, на весе больше, чем ты. Нет, попробуй. Ага. Давай, тут по двору прокатись. Давай. Ага. Не тупой. Давай ты. Что, слабо? Давай. Да, слабо. Давай едь. Нет, я сейчас жить хочу. Покажите, как вы катаетесь. Ну, я же неинтересно катаюсь. Вот вы как катаетесь, это интересно. Давай. Давайте метр проедь. Ага. Ты видишь, какой он? Я чуть не надо тебе. А такой еду. Это ваш, что ли? А вы видеоблоги? Нет. Ой, я знаю, как А? я знаю! Давай, давай едь. А когда вы едете, он у вас шумно, да? Конечно. А чем шум? Чем же это? Чем? Да. А потом... Амин! Амин! Позови его сюда! А сколько он вас весит? Почти как ты, чуть меньше. О, нет! Я вешу 27! Ну вот этот 28. Нет! Нет? Думаешь больше? Конечно, больше. Ну как думаешь, сколько? Бабушка. Это ваш тоже? А вы пьете блогер? Да. Как у вас канал называется? Moto Nexus. А, А? вы на мотоцикле снимаете? Да. А вы на трассе насколько разгоняетесь? Ну он разгоняется 180. Я вижу. А вы на трассе, вы насколько разгоняетесь? Ну, где-то 150 нормально едешь. Сложно меня прокатить? Ты еще слишком маленький. Я помню, я сейчас на 40 минут запомнил, поверил, как вы себе.
заработать. Я думаю, что копить так всё. Ну да, копить надо. Ну все, глуши. На красную. Все, молодец. Да. Справился. Ну все, вырастешь, покупай мотоцикл. Это он большой. Да не, маленький. Не, большой так. Для маленьких он здоровый. Я вот как уседа. Для никак. Намного большой. А вы кого-то ждете, что ли? Да? Друга? Подругу? А, ладно. Давай, пока-пока. Эх, дети.